Ух ты, у нас сегодня пятница, да? Что, всем доброго времени суток? А? Что, выходные, да, завтра? А всем привет. А всем привет, людички. Софиш, ты мультик хороший включи, что ты смотришь? За ерунду такую. Добрый мультик, я ж тебя просила. Я даже не говорю плохие слова. Хорошие мультики, добрые включи. А Как, где я еще как мы найду? про зайчика включали с тобой. Сказку? Кстати, скажи Виви, пускай забирает свои эти кофты, понавешал тут. Где появился? Анжелика у нас тут занимается генеральной уборкой. Везде порядок наводит. Да? Друзья, у нас вот уборка генеральная идет. Анжелика наводит чистоту и порядок, да, Анжела? Везде все моет, протирает, все идеально. Я говорю, Анжела, давай, можно тебе немножко снять? Она говорит, не надо. Я говорю, ну чуть-чуть. Анжелика у нас девушка строгая. А тут спят усталые игрушки. Книжки спят. Сегодня пятница. А тут спят усталые игрушки. Книжки спят. Все зайцы в сборе. И даже маленькие там отдыхают тоже. Анжела у нас наводит порядки. Двери все вымывает. Все, все, все. Друзья, у нас два набора светофоров. Один у нас такой, ну, матовый, да, он или как называется? А этот у нас такой с позолотой. Это у нас там Анжела уборку делает, там ванная у нас есть, она протирает. У нас почти для каждой комнаты свои чашки. Вот эта чашка у нас для окон и для мебели. Анжела потирает. Ну, у нас два. Этот такой, как будто вот он блестящий, а матовый у нас мы используем для продуктов. В общем, вот такие вот дела. Да, Анжелик? Ой, сегодня целый день собирали посылки. И теперь на ночь генеральная уборка. Это пятно розовое. Чем-то посадила она, да, наверное? Или от чего это розовое пятно? Его, может, с этим спиртом убрать можно. От чего-то осталось. Раньше у нас была здесь прозрачная такая клееночка постелена. И было хорошо. И на полках здесь. Везде. А на улице, друзья, дождик идет. Такой мелкий, знаете, дождик. Слышите?
дождик капает на крыше. Такой дождь хороший, да, Анжела, на улице? Прям такой капает хорошо. Кто-то говорил, киса, покажи свои тюли в спальне. Шторы, то есть. Хотели заказать. Ну, такие вот. Мам, Ау. дай мне, когда я буду уезжать в Корею, дай мне денежку. А? Денежку, дай, когда я буду в Корею уезжать. А зачем тебе денежка? Просто я хочу. Я купила одну штуку, ну, как цепочка. Я тоже хочу ее. Можно? Мы с ней два купим. Ну, конечно же. Ура! Ты принеси своего зайчика, поставь на тумбочку, а то он там. Какой? Ну, вот этот светильничек свой. Кстати, друзья, я уже к шагу тому, что иду, что продаю мебель. Я, короче говоря, друзья, буду продавать эту мебель. Точнее, я уже, можно сказать, уже продаю ее. Когда мы этот палац новый постелим? На Миколу? Мам, а зачем ты продаешь На Миколу? его? Зачем я продаю? Да. Ну, потому что мы же ее в новый дом не будем брать. Да. Потому что там нас не будет, у нас не будет там мебели. Ну, как сказать, не то, что мебели не будет. У нас никаких шифонеров. Об этом я уже говорила. Поэтому мебель у нас целая. Ничего с ней не произошло совершенно. Единственное, матрас купить новый. Матрас не очень хороший, но я на матрасника делала. Вот, а так купить. Мы ее покупали, кстати, без матраса. Она продавалась без матраса, эта мебель. Вот, а так целая, все. Нигде ничего не разбито. Совершенно. Ну, в общем, в новый дом Как не я... разбито? А вот это что такое? Нет, это не разбито. Это просто такое, краски. Просто я хочу сказать, что в новый дом я не хочу никаких шифонеров в спальне. Просто будет под заказ кровать, да, и все. На стене телевизор. Больше совершенно ничего. Возможно, на стене, вот, например, смотрите, бывает такое, что вот, допустим, на стене висит телевизор, да, вот так вот, а внизу делается такое, как под заказ. Ну, вот такой, как из мебели, ну, типа как шкафы, да, скажем так. Но там разные отделения, допустим, для носков, там, для разных мелочей, да, положить там, да, например, зарядки там, такое все, да, ну, то, что нужно, необходимое. Не будешь же бегать куда-то там для мелочевки, да, для разной там какие-то ночные комплекты, переодеться и так далее. Это будут полотенчики какие-то, так как душевая у нас тоже будет в комнатах отдельные, душевые будут. Вот. То вот так вот низ сделать, то может и будет, да, вот такая типа тумбочка внизу и много-много ящиков. На стене телевизор и просто тумба, там на ней светильничек стоит, да, вот все, это возможно будет. А так никаких вот этих тумбочек, вот этих вот зеркал, комодов, которые занимают всю комнату. Ой, нет, не хочу я, не хочу, ни в коем случае не хочу, девочки. Ни в коем случае этого не хочу. Ой, это у нас там палас новый лежит, его нужно постелить. Мы купили ковер новый, и пока его сюда положили, сегодня скрутили, положили сюда. Ну, на днях мы этот ковролин вынесем с той другой комнаты и постелим новый палас. Вот, поэтому я хотела сказать, что мебель у меня это продается. Вот. Покупали мы ее, по-моему, за 120 тысяч. Ну, ей уже года 3, даже больше. 3 года будет Ютубу в марте. 31 марта уже будет 3 года, как я на Ютубе. Да. И до этого где-то за год мы купили раньше. Где-то за год по-любому. Ну, года 4 она у нас. Но как бы совершенно ничего с ней не случилось.
Абсолютно все целенькое, все идеально. Всегда за ней уход был капитальный, все вытиралось, промывалось. Вот, поэтому пока в этом доме нам тесновато, но уже скоро будем в новом, там уже нам будет всем посвободнее, девочки. Вот, вот так вот, дорогие мои. Так что имейте в виду, у кого есть желание, ну, где-то там маленькие, может, какие-то там эффекты, там чуть-чуть там что-то такое будет там, не совершенно, не с нуля ж она, понимаете? Но и цена, конечно, будет тоже не 120 тысяч. Посмотрим. Нужно посмотреть вообще на Авито, какие цены на такую мебель. И уже исходя из этого, ну так она абсолютно целая, девочки. Сейчас Анжела придет, еще поменяет воду, зеркала будут мыть. Ну вот, пожалуйста. Ой, хорошо, да, как халатики? Я только капюшон делаю, вообще класс. Ой. Беззубый, да, зайчик? Зайчик беззубый. Все, мам. Угу. Хороший халатик такой, да? Я шоколадный зайчик, я ласковый мерзавчик, да? Значит, куда придет? Так а как ты назвала зайчика своего? Людички ж так и не знают, как мы его назвали. Мам, так мы же еще имя не узнали. Еще не придумали, да? Да. Давай, мальчик, прямо сейчас подумаем. Давай, может, Людички, может, вы подскажете? У нас зайчик. Это мальчик или девочка? Мальчик. У нас зайчик черный, он мальчик. Подскажите, пожалуйста, как ему дать имя? Давай, мам, сами придумаем. Ну, может, Людички подскажут какое-то хорошее имя. Ну, давай думать. Так, может... Да, давай, мам, придумывай. Придумывай. Все, давай, Софишка, мне уже некогда. Мам, сейчас посмотри Нам нужно на- идти, Мам, Софиш, посмотри на мои- собирать посылки Мам, еще. посмотри на мои ноги. Как у зайчика, да? Ну все, не прыгай на кровати. Я ж не люблю, когда на кровати прыгают, ты что-то знаешь. Все, снимай халатик. Все вещи будем складывать, собирать посылочки. Давай, Софиш. Ну, а теперь можно я свои штаны надену? Они там, в шифонере. А что они там творят? Лежат. Что делают? Что лежат? Так я не поняла, ты куда уже собралась? Уже все, начинается праздник, да, сегодня? Мам, как там завтра? Что завтра будет, а? Начинается Великий пост. Да, Великий пост. Вернее, уже 3-й месяц, да, уже? Получается, 3-й месяц люди-то. И у тебя уже будет, ну, ты вы ж помнишь, у меня уже никогда не было, не было песни про ламас. Угу. Ламасные припеви. Вот сейчас она и будет. Да, ты будешь молиться? Кто придет, я подаю таким по одним цветочкам. Да, поняла. И если кто первее придет, даю всю вазу. Куда, если кто придет, непонятно, чуть поподробнее. Кто первый придет, да, вон ту заколку, записку и цветочки, такие бантики, весь букет. Ну, ты будешь уразу держать? Да, Молиться будешь? да. Молодец. А ты будешь? Конечно. Конечно, нельзя же пропускать ни одну молитву. Кушать нельзя целый день, смотри, ты знаешь это? Выдержишь? Воды тоже нельзя пить. Да, ничего нельзя. Только ночью, когда темно будет, тогда И можно. вечером. Вечером можно кушать, да. И всю ночь можно кушать. Всю ночь? Людочки, если кто хочет, приходите к мне. Ну, чего не получат, если придут? Мы урядим. Я еду за товаром. Мам, вы завтра... Переписываю свои списки, заказы. Мам, вы завтра куда, мам? Вы завтра куда-то едете? Вы завтра куда-то едете? За товаром, да, нужно ехать. Куда? Маме много-много. Хасарют? Надо чего купить, Мам, да. хасарют? Угу. Блин, только не хасарют. Ну, я тоже, думаешь, хочу за это. Знаешь, как будет тяжело целый день. Первый день ураза,
Знаешь, как будет мне завтра тяжело первый день? Еще целый день бегать, то вообще будет очень-очень сложно. Анжела, спечешь нам сейчас трубочек на ночь чай попить? Я не хочу я тортик. Трубочек спеки нам, пожалуйста, прямо сейчас. Анжелик, что тут у тебя происходит? Трубочки. У нас, девочки, время уже позднее, уже, наверное, 12 час, но Анжела это делает. У нас начался пост великий, который месяц мы будем держать. То есть мы днем не будем кушать вообще ничего, ни воду пить, ни кушать. Оно вот как взойдет первая звезда, как мула, да, на вечернюю молитву призовет, вот тогда выпиваем водичку, помолимся и уже начинаем кушать. И можно кушать до утренней молитвы. Ну, уже заранее, за минут за 5 желательно просто почистить зубы, попить водички и все уже, чтобы не в тот момент, когда уже мула призывает, и в этот момент еще кто-то кушает. Нет, чтобы уже все почистить зубы, чтобы уже быть готовым ко всему, да, Анжел? Помолиться, и уже можно отдыхать, ложиться дальше. Мы не смотрела, Анжел, ночью во сколько будет утром? Именно кушать, во сколько будем просыпаться? Надо же будильник ставить будет, именно чтобы покушать заранее. Так что Анжелика нам к чаю трубочек решила напечь. Ой, Мама, а как тут, она тут наряды меняются. Мама, она застряла. София, что тут тебе сегодня за такое мероприятие? Я же вам говорила. А, Ладно. Где-то было в тебя немножко. да ты оставила хлебушек. М? Ты оставила так хлебушек. Нет. А кто? И конфету, и хлеб, да? Все Это побросала. не я конфету сегодня. Девочки, у нас вообще закончилось все и сразу. Нужно будет завтра еду за товаром, купить всего там, я не знаю, побольше. Запастись там, молочки набрать, сыры там, сметана, творог. А, творог у нас есть. Творог у нас есть. Что это же у тебя? Все нормально? Друзья, вот такая вот прекрасная посуда. Комплект посуды. Очень красивый, на 6 персон. Вот такие вот тарелочки под первое. Тарелочки под второе. И десертные тарелки. Можно сюда нарезку класть. Что угодно вашей душе, в принципе. Очень-очень хорошее качество, девочки. Очень красивый такой набор, необычный. Вот. Это вот под второе. Смотрите, какая красота. Вот. И вот мне нравится в таких кушать всегда первое. Супчик, борщик. Так как-то еда, знаете, уютненько смотрится. Ну, вообще супер красивый комплект. Также в набор входит 6 вот таких пиалочек. Можно и салатики сюда класть. Можно какие-то орешки, конфетки. Без разницы. Ну, 6 пиалочек тоже здесь присутствует. А также очень удобные блюда. Вот такие чашечки, кружечки, да. Но самое главное, что само блюдо, вот, да, тарелочка, она прям глубокая, прям хорошо глубокая. И с нее очень удобно пить чай, да. Вот некоторые люди пьют, вот, охлаждают, да, вот сюда смаковать, пить чаек, как бы в пиалку. А тут вот такие тарелочки. Они позволяют, чтобы чаек вообще не разливался, и пить чай прямо вот так вот с тарелочки. Очень на самом деле очень удобная. Вот такая вот красота, девочки. Вот. Дальше вот такое вот блюдо. Одно. Ну, сюда можно, знаете, я не знаю, можно рыбу запеченную, можно там утку положить, гуся на Новый год, я не знаю. Кто как хочет, да, например. Ну, вот такое, нарезки там разные, различные колбаски там и разных копченостей, да, скажем так. Далее, девочки, вот такая вот салатница. Огромная, большая салатница. Внутри вот кукурузка. Вот так вот она выглядит, эта салатница. Очень красивый комплект, девочки. Он на 6 персон. Этот комплект, он на 6 персон. Но бывает, что люди говорят, что им мало, да?
но хотят именно вот такой вот расцветки. Поэтому можно объединить, да, и сделать этот набор, комплект, сделать его, купить 2 комплекта. Понимаете, 2 сразу. И тогда это будет классно. То есть у вас получится 80 предметов. И они недорогие, вот эти вот комплекты. Дело в том, что, девочки, они недорогие, очень даже по цене. Очень даже, я вам хочу сказать, на них сейчас тем более идут скидки. Вот, поэтому все это очень даже доступно. Очень это все красиво. Смотрите, на 6 персон. А как стол уже богат посудой. Посмотрите, девочки. Насколько стол уже богат, ой, посудой. Так вот. Смотрите, какая красота, девочки. Просто чудо из чудес. И то нужно понимать то, что мы стол разложили. Посмотрите. Вот, видите? Он у нас обычно сложенный бывает, а сейчас дети его разложили, чтобы он стал еще больше. Такой стол мы делаем обычно, когда у нас там гости, какое-то мероприятие. Вот. И вы посмотрите, какой он стал большой, девочки. Посмотрите просто сюда, реально говорю. Настолько богат этот сервиз, учитывая то, что это всего лишь 6 персон. А представьте, если будет 12, то вообще, ну вообще, я не знаю. Это такая красота, девочки, просто не описать словами. Такой какой-то нежный он. Я тоже себе, хочу либо такой, либо как следующий я вам покажу. Но я точно была определила, что я хочу яблочки. Но Анжелика... А? Передумала? А ты что бы хотела? Такой нежный, с цветочками. Нет, только не это. Мы никак, у нас никак не совпадет, и мне нет. Посмотрите, какая салатница шикарная. То, девочки, на 25 500, да? 25... На 25 500 выйдут 2. Да? 12 чем-то стоит 1. На 25 чем-то у вас выйдет 80 предметов. Представляете? 80. У вас будет посуда для любого количества гостей, девчонки. Ну скажите, какая красота. Посмотрите просто, девочки. Машалла, как красиво. Очень красивая. Очень. Просто настолько богатый, красивый этот сервиз. А также вы поставите на стол бокалы, да, салфетки красиво, приборы кухонные. То какой будет богатый, красивый стол. Какой он праздничный, такой веселый, прям вот даже под Новый год классно. Ну, вообще, очень веселый, красивый сервис. Девочки, а также вот такой вот комплект красивый. Тоже с яблочками. Посмотрите, какая красота. Самый такой, знаете, лучший вариант, да, к Новому году. Ну, в смысле, в каком смысле? В финансовом плане. Кто не может себе позволить там дорогую посуду, да, мне кажется, это самый лучший вариант. Посмотрите, кружечки с 2 сторон, разные яблочки. И как будто настоящие. Посмотрите, какие блюдца красивые, девочки. Просто взгляните, какая красота, девчонки. Очень красивая посуда. И самое главное, что блюдо очень удобные ручки, да, вот пить чай, очень удобная ручка и очень красивый рисунок. Тарелочки тоже немножко разные, да, здесь вот такая вот расцветка, здесь вот, допустим, яблочки, да, а здесь вот на овальной тарелке такая вишенка красивая. Посмотрите, какая красота, девчонки. Я вот за вот этот комплект. Анжеле больше нравится вот этот.
Не, я передумала. А, передумала, да? Да, Анжела вообще передумала и захотела комплект за 70 тысяч, который... Ну, то есть Анжела, а не дура. Но они каждый по-своему красивый. Вот такое блюдо, вот салатница, смотрите, разные-разные. Вот ежевика, ежемалина, яблочки такие вот желтые, яблоко красное. Вот это тебе нравится больше? А, уже и Анжеле этот нравится больше, понятно? А мне изначально он нравится, потому что он такой, тот веселый. Они вот именно из этой серии посуда, они вот именно веселые такие, знаете. Стол будет таким праздничным всегда, нарядным очень. Ну, посмотрите, какая красота, девочки, просто посмотрите. Очень удобные ручки. И само блюдо очень интересно тем, что с него можно пить чаек, да? Сюда наливать и пить чаек. Очень красиво. Прям очень. Также идет 6 пиалочек в наличии. Вот таких 6 пиалок. Вот, ну, что я хочу сказать. Очень красивая посуда, девчонки. Прям очень. Можно взять 2 сервиза. 2. Это имбирная. Конфеты? Да. Где ты взяла? У тебя все это? Это мне дарили, да. В общем, это мне Азра, прям как ты говоришь, Азра мне дала конфеты. Я у нее ждала в магазине долго посуду, пока принесут со склада. Она говорит, на, кушай конфеты. Дала мне жменьку конфет, они все разные были. Я таких конфет в жизни не ела вкусных. Я спросила, где это? Она говорит, да, это там магазин. Только они там только килограмм продают, а килограмм 1000 с чем-то, такая цена. Но они чисто там на арабском было написано. Да, название. да, Они все конфеты такие, видно, знаешь, вот откуда-то и привозные, Да, хорошие. да. Я обязательно посещу этот магазин, как буду в Хасавюрте, обязательно, обязательно. Я сама была в шоке, я дороги папе давала, мы кушали, прям ну, отличная кофе, с чайком, вообще классно, знаешь, прям необычные какие-то, да, вот имбирь такой вот. Ты же уже прошерстила, да, матери сумки? Я у тебя сумки лазю? Я сумка без рукавки. Не надо лазить в моих безрукавках. В общем, друзья, вот такая вот 2 комплекта вот такой вот шикарной посуды. У вас есть время выбрать. И еще есть расцветки. Есть золото. То есть золото это что? Это то, чем мы пользуемся сейчас. Вот золото есть. И то, что нам уже, мягко говоря, поднадоело. Да? Вот. Золото. Это то, чем мы пользуемся сейчас. Есть немножко похожее на золото. Есть просто фрукты. Я все это занесу. Те комплекты, которые можно, как сказать, ну вот так вот собрать. То есть этот набор, вот эти вот наборы в данный момент на столе, они идут на 6 персон. Но если вы захотите такой вот, например, да, вот такой вот, или такой на 12 персон, мы организуем все это без проблем. Без проблем. Просто знаете, может, почему мне не хочется такой цвет? Вот этот цвет, но, конечно, это не сравнится. Вот так вот, всего много, да. А мы, которые пользуемся тарелками, вот тоже, как бы, знаете, мелкий цветочек. И как-то уже такой, как-то, ну мелкий рисунок, как бы, ну, чуть ли приелся, что ли. Хотя это, вот, пожалуйста, это мне Таиса дарила. Это он, Германия. Вот, Германия, Боравия посуда. Вот. Просто то, что у меня мелкий рисунок уже есть, и мы ним пользуемся. Ну, не то, что поднадоел, но это, конечно, шикарнейшие тарелочки. И мы ними будем пользоваться еще много лет. Но вот как-то мне всегда нравился вот этот рисунок. Очень нравился, прям очень. Но из-за того, что мы пользуемся таким, уже как-то хочется что-то вот, ну, покрупнее. Разнообразие, да, ну, покрупнее. Анжелика правильно. И, кстати, Анжела, я, выходя из ванны, хотела тебя похвалить и забыла. Это был очень с твоей стороны сделан верный шаг. Что? Когда выключили свет. Очень. Реакция моментальная, когда выключили свет. Какой цвет? Ну, я пошла в ванну, свет выключили. Угу. Твои действия какие были? Реакция мгновенная и нужная. То есть не было мысли, там, мать что там делает, знаешь, что матери телефона нет, пошла хотя бы выйти оттуда, ни дороги, не видеть ничего. В ту же секунду Анжела уже была там, под дверью. Мам, это очень дорого стоит. Дети очень воспитаны, как надо.
А другие обсидели в телефоне. Да, они бы забыли, что куда она вообще делась, эта мать. Красота какая, да? Девчонки, посмотрите. Я думала, выйду, похвалю и забыла. А, если бы надо поругать, то не забыла. Не, ну сейчас же, видишь, сейчас вспомнила поругать. А с вас как с гуся вода. В одно ухо зашел, в другое вышло. Как мы работали в Сочи в столовой, там со мной работала одна девочка, Вика. Ну, она русская, но она очень хорошая девочка. Она, правда, старалась, но все равно наша начальник столовой все время ее грызла. Грызла. И уже мы отработали свои... А мы работали там как бы вахта по 20 дней. Мы жили, снимали квартиру в Сочи. Ну, супруг на одном объекте работал, а мы на другом. Вот, мы отсюда, от веденской фирмы. Вот. Ну, чеченцы, да, и он с чеченцами работал, и мы. Вот. И уже мы свои 20 дней отработали, а отработать 20 дней, это типа последний герой, остаться в живых. Ни свой, ни чужой, вот такое, это было что-то просто. Просто, это был просто сильнейший труд, сильнейший. И мы, когда уже отработали, вышли, ждали такси за двором, это наша начальник столовой вышла за нами и стояла. И она уже не знала, уже как эту Вику грызть. В конце концов, она говорит: Вика, так на нее долго стоит, смотрит, не знает, что ей сказать. Ты в следующий раз, когда будешь ехать на следующую вахту, ты, пожалуйста, пробки со своих ушей достань. А то тебе в одно ухо заходит, в другое. Я начала смеяться. Ну это уже что-то, это уже было, знаете, сверх. Ну, то есть, ребятки, друзишки, вы поняли, да? То есть мы можем заварганить все, что угодно. Мы можем сделать не 6 персон, а можем сделать на 12. Если нужно на 6 персон, вот, пожалуйста. Можем сделать на 12. Что эта посуда, что та, без разницы совершенно. Совершенно. Но посуда бомба. Красота такая праздничная, яркая. Да, вот весело за столом. Да ну, пожалуйста, да вот. Ну, вот, пожалуйста, все. Разговор по душам, весело смотришь, сердце радует, такие фруктики красивенькие, такие праздничные, да, вот такой уют прямо, да, вот. Ну, вот согласитесь. Супер, супер, супер. Мне очень понравилось. Прям я, знаете, вот. Вот так вот. Я настаиваю приобрести эту посуду. Потому что это праздник каждый день. Девочки, вот такая вот красота. Перо. Очень классно смотрится. Даже в моей комнате подходит цвет. Очень красиво смотрится постель. Тоже евро, но этот самый на двухспальную тоже подходит. Такая нежная, да, красивая постелька. Анжелика, давай одеялко нам показывай. Ты все время куда-то мы тебя теряем. Стеганое, шикарное одеяло, девчонки. Просто супер класс. О, машалла, как красиво. Очень красиво смотрится. Давай здесь поправлю. Ты слишком оттуда отталкиваешь подушек. Да, вот смотрите, как красиво. Вообще идеально все. Просто идеально. Красивая вот такая вот постелька. Девчонки, смотрите, как это красиво. Я до конца не подвинула специально, чтобы показать вам, ну, чтобы не закрывался вот этот нижний матрасник. Вы видите, да? На резинке. Очень удобно одевается на матрас. Чтобы вам было видно, что внизу тоже постелено. Вот наверху вот так вот выбито. Вот такая вот красота, девчонки. Ну, классно вообще. Но одеяло на всю кровать, если подтянуть, конечно, оно все получается там. Подушечки тоже, девочки. Классные, классные вообще. Качество, девчонки, посмотрите. Мягенькая, мягенькая. Вообще обалдеть. Я просто в шоке. Мне очень нравится. Я вот, ну как сказать, хоть эта постель не сегодня появилась в продаже, скажем так, да, но вот я вот именно, чтоб я открыла, постелила на свою кровать,
чтобы я сама своими глазами пощупала, увидела, смогла оценить качество, то это, конечно, впервые у меня, да. Вот такое также есть белый цвет, точно такое. Я не буду открывать, девочки, я даже не знаю, смогу ли я это упаковать, как было. Почему? Потому что, как сказать, даже вот эти комплекты, в которых идет одеяло, просто и наволочки, не получается уже так упаковать, как вот было изначально, да, все равно очень сложно. Но постель вообще бомба, просто бомба, девочки. Я оставлю свой номер телефона в ссылочке, в первом комментарии. Вот вы можете писать, какой вам цвет, белый либо такой. Вот. Но качество здесь, конечно, 100%. Постель отличная, пошита. Будете не пользоваться 100 лет просто. Потому что реально, реально хорошее качество. Девочки, пододеяльник одевать не нужно. Совершенно ничего одевать не нужно. Все уже готово. Ну, если кто хочет, на наволочке, в принципе, можно что-то одеть. Это кто хочет. Но я бы не одевала. Мне очень нравится, девочки. Мне очень и очень нравится. Просто супер. Просто супер. Очень красиво. Я вообще, вот это мое слово паразит. Просто супер. Я его очень сильно люблю, я не знаю, я когда восхищаюсь от души, оно у меня как-то, я извиняюсь, само по себе выскакивает. Это, знаете, как я прекрасно понимаю, что многих это может злить. Это как, знаете, вот у многих, я заметила, у россиян есть такое слово тоже, паразит, я его очень сильно не люблю. Они многие употребляют там, где надо и не надо. Вот это слово получается. Там. Ну, а когда вы покинули границу или там что спросили, ну, получается... Ну, без конца получается, вот там, где надо и не надо. Это слово получается. Вообще, мне не нравится, когда говорят, поэтому я прекрасно понимаю, что я тоже могу кого-то нервировать этим, я прошу прощения. Но я не специально, но мне само по себе выскакивает. В общем, такая вот белая постель, вот, белого цвета, выглядит она так же. И вот такая вот постель, девочки, я всем советую. Это просто шикардос. Просто шикардос. Ну все, идем дальше. Девочки, смотрите, вот такой комплект Gucci. Запомните, я сейчас оглашаю и говорю вам сразу, что это бомба, это хит сезона. Это правда классно. Это правда классно, очень красиво смотрится, не наляписто. Вообще классно. Вот просто, знаете, вот Gucci, это вообще вот это Gucci, потом я еще покажу вот это же. Как называется? Не Билайн, а как? Анжел, желтый, как вы назвали с тобой? Не Луи Виттон. Желтый, типа, что вот это, Билайн или как там? Черный с желтым. Билайн. Билайн, вот это вот. Потом еще Луи Виттон, да. Вот 3 таких комплекта, они сейчас как бы такие, знаете, ну, ходовые, это классно смотрится. Но посмотрите, как хорошо это смотрится. Если у кого кровать двухспальная, здесь буквально вот так вот подкатить, низ аккуратно положить, и все. Понимаете, абсолютно никаких проблем не будет. Кто переживает, что у кого кровать, что это размер евро, а у человека, например, кровать двухспальная. Нет. Это совершенно не мешает. Подходит и на двухспальную, и на евро. Просто на евро они вот эти борта более-менее висят. Не более-менее, а вот, смотрите. А так просто они будут чуть покороче. И все. И все. То есть по длине, но там можно подкатить. В общем, хорошая вот такая постель. Давай уже. Что ли? Если бы вы знали, как балуется София сейчас. Сейчас за кадром будет что-то интересное. Что-то будет очень интересно сейчас Будет происходить. трэш-контент. Пожалуйста, приведи я в чувство. Вот такой вот комплект, девочки. Да просто человек хочет отдыхать уже, Анжел. Это ты хочешь отдыхать, иди. Вот какой насыщенный цвет красивый, девочки. Посмотрите, как красиво. Просто вообще. Такие же зеленые тоже есть цвета у нас. Вот этот момент, в данный момент вот этот идет полторашка у нас. Вот
Такая вот красота. Прямо с блеском. Очень богатый цвет, красивый. Девочки, вот такие у нас были евро размеры. Они будут. А я что хотела показать, что появились полторашки. Многие у меня спрашивают, киса, будут ли цвет полторашка. Да, они есть, мы их получили. Вот такой красивый розовый комплект. Девочки, вот такой вот комплект бабочки. Это евро размер. Очень красиво. Тоже, Анжелика, одеялко нам, пожалуйста. И фотографию, да? Все как на фото, девочки. Вот так вот это смотрится. Один в один. Очень красиво. Огромное одеяло. Такая приятная расцветка. Тоже очень нежная. Тоже, кстати, очень-очень. Я что замечаю вообще, что берут люди. Вот. Что берут мои подписчики. И что там на базе берут. Я уже примерно знаю расцветки. Их я и беру. То есть то, чего не берут, я там не беру. Ну, или то, что слабо идет, скажем так, да. Вот, например, были комплекты, знаешь, какие? Они у меня были уже. Какой-то рисунок я забыла. 2 таких было. Что у меня как-то слабо это дело шло, и там вот они как-то не идут. Вот, а есть такие, которые прям капитально, да. Очень красиво. Бабочки набор. Угу. Девочки, это называется Анжела перо. Нет, это не перо. Видели эту курицу? Ну, курицу видели? Да. Это от нее она была, и вот она валяется на полу. Видели курицу? Как вам смешно? Девочка, в общем, фиолетовый, Это видели? красивый. Анжела, ну выключи, как здесь свет. Просто хочу естественный цвет показать. Видите, какой неестественный цвет. Давай, Анжела, ну покажи. Это двухспальный набор, евро, то есть огромные. Они все стандартные. Есть полторашки, есть двушки. О, огромное одеяло, шикарно. Софиша, слезь! Этого не нужно делать, люди и так видят. Да туда пойди, там можешь. Красиво. Аня, потяни немножко к себе. Ух ты, огромная. Все, давай. Аня, все нормально уже. Все нормально у хулигана, да? Все нормально. У хулигана. У хулигана. У хулигана. Какая же она болтушка, а? В общем, шикарная постель, красивая. Встань! Сейчас закроют назад. Сейчас я фоточку сделаю еще для телеграмчика. Давай, делай свое любимое фото. Девочки, вот такой набор бабочки. Софиш, как ты называешь этот комплект? Как называется, ты сказала? Бабочек. Бабочек? Ну, все как на картинке, вы видите? Если показано фото, то все один в один. То есть... Людички, А, смотрите, идите сюда рядом со мной. Мгм. Смотрите, леди баг. как это- красный леди баг. Что вы Да, и заметили? черный. А это сильно красный. Ты баловалась, да, что ты с девочкой играла? Да, вот такая, нужно, кто проиграл, кто вот так получает. Какая ты болтушка, да? Это ты, болтовня. Так же нельзя говорить. Ты же мне тоже говоришь болтовня. Я тебе говорю, что болтушечка. Неправильно. Болтушечка. Софишка, не гоняла? Мисс. Отец, чтобы прохладно было. Погоди, Анжела, погоди. И что ж, моя цифра. Ну, да, в принципе, разницы нет. Девочки, это тоже вот такой набор. Это тоже простынь 2,30 на 2, а одеяло 2 на 2,20. Ну и вот такие наволочки, видите. Красиво, да? Очень красиво смотрится наборчик. Шикарный. Огромнейшее одеяло. Представьте, какая простынь огромная. Если одеяло меньше, чем простынь даже. Красиво, да, А София? зачем? Смотрите, это маленькая диван, да? Угу. А та большая, это значит, что нам нужно маленькую одеяло. А тут нужно большую одеяло. Проходи. Твой разговор никогда не закончится. Никогда. Ты уже когда станешь болтовня? Красиво. Так, девочки, это у нас Кристиан Диор. Вы видите, вот такая шикарная постель. Прям супер. Ну и у меня и так сейчас распродажа. У меня намечается ремонт, у меня и так все это девать некуда. Вот Ага, поэтому некуда. доставай же пододеяльник.
Вставай, Софиш, проходи, мы работаем. Я лучше здесь. Встань, туда, пойди на диванчик сядь. Девочки, ну вы поняли, да? Наволочка, ну, все одинаковое. Расцветка, в смысле, они вот так вот. Она с той стороны, да? Да, она была с той стороны почти. Но одеяло покажешь все равно, на одеяле видно в любом случае. Просто простынь огромная, там 2 на 2,30 простынь, 2 на 2,20 одеяло. Поэтому на этот диван, ну, нереально ее расстелить, но она огромная, красивая Нет, мы простынь. неправильно расстелили. Угу. Вот смотрите, какое большое одеяло, а простынь еще больше. И вот так держи, Анжела, в открытом виде, чтобы я поснимала, чтобы люди больше увидели, народ. О, какое огромное одеяло. И тебе не надоело говорить на урод? Урод я не говорю, я говорю народ. А народ это что такое? Это значит люди. Народ это люди. Мгм. А народ это только солдаты. Да нет. С чего ты это взяла? Ну, в общем, девочки, вот такая вот красота. Анжела, ну-ка, так, положи, чтоб наволочки еще раз. Мгм. Классно смотрится вообще, супер. Красивая постель. Так, Софишка, ну-ка расскажи. Ну, ты можешь ровно стоять, я попросила. Расскажи, нравится тебе халатик, нет? Да. Так, сейчас нам Софишка что показывает? Людечки, это сильно красивый халатик, мне очень нравится, и заказывайте все девочкам, потому что оно помогает от дождев, и еще, ну, когда ты из ванны вышел. Когда ты из ванной вышел. Вышло, то есть. Мгм. Это на тебе какой цветом халатик? Желтый. Желтый, да? Тебе нравится? Мягенький, хороший, да? Да, мягкий. Ну-ка, повернись, покажи задом, как капюшончик, там, зайчик, да? Вот такая вот красота для деток. Прокружусь. Угу. Угу. Очень красиво. Да, теперь голубенький, давай оденем. Девочки, теперь вот такой пледик Софишка вам покажет. Голубенький, да, с жирафами красивый. А также халатик на Софишке голубенький. Да, здесь есть такой карманчик. Морковочка, да? Да, морковка. Ты ж встань, постой халатик, людочки ж хотят посмотреть. Здесь что закрытие. Прям такой, знаете, он тепленький, мягкий, хороший. Даже вечером одеть можно. Или когда после ванны, либо вообще. И вообще в парк можно идти. Да ты что? Можно? Разве можно в парк таком идти? Конечно, можно. Когда холодно в парке, мы же это надеваем. Ходить не На сам. море поедем, возьмем халатик, да? Да! Чтоб с моря выйти, накинуть и было Вот, смотрите, хорошо. сзади. Угу. А вот это впереди. Угу. Очень красиво. Только немножко здесь зацепилась. Угу. Все, Ничего мы страшного. снимаем. Мгм, другой теперь одеваем. Серый или зеленый. Вот такие вот пледики, девочки. Тоже они идут двухсторонние. На них не надо. Можно использовать и как одеялко, и заправить кровать. Качество, девчонки. Ну, вы сами видите, смотрите. Блин, мне сильно это нравится. Хочу прям... При стирке только не надо ничего стирать в горячей воде. Да. Все 18 либо 30 минут. В ополаскивание. Если там пятно, то можно порошочка. А вообще, в принципе, И ополаскивать вообще можно ее мыть этого достаточно. холодной водой. Да, этого очень даже будет достаточно. Качество И 100%. еще знаете, куда я еще еду? М. Еще еду на огромный бассейн. Мгм. Встань, пожалуйста, я хочу показать плед. Мам, все, можно я беками пойду? Еще 2 халатика покажешь и пойдешь, ладно? Мам, пока что ты это сними. В общем, вот такая вот красота.